ты куда-нибудь или нет, но сегодня я на свадьбе моей подруги детства, которую я знаю много лет. Мне кажется, еще не 20, но где-то каких-нибудь 17 точно. И вот, и я сегодня с Викой, и мы в таком красивом месте. И мы, не сговариваясь, пришли в розовых платьях. Меня притащила на какую-то прикладину и довольная сидит. А я надеюсь, мы не упадем никуда, потому что мы достаточно неловкие, чтобы это сделать. Ты достаточно неловкая. Да, я достаточно не очень. В целом все очень-очень-очень красиво. Единственное, что ужасно парит, но ничего страшного, да, Вика? Сколько градусов? 30? Наверное, сейчас посмотрим. Уже заселились, Вика пьет водички, потому что жарко. Да, короче, красивое такое место, и все супер, так что сейчас сниму мой аутфит. Так у меня будут туфли, и вот так вот.